гора Колымагина. Или Колымагина, короче. Ее просто называют Колымага здесь. Ну, тут, наверное, открыл, наверное, какой-то Колымагин с фамилией. Вот, смотри, какой мост. Интересно, слева. Да. А вот про этот мост я и говорил, по-моему, ну-ка. Да, вот он, давайте про него пройдемся, по нему. Вот он, тоже популярное место, классное. Фоткаемся. Вот, тут такой старинный есть перекидной мост на тросах. Класс. Первый раз по такой мосту иду. О! Он не раскачивается, я думал, раскачивается. Раскачивается. Вот этот же мост популярный тут. Вон сплавщики, тут тоже сплавляются по Сылве. Сылва популярная река для сплава. Смотри, сколько байдарщиков. Коллеги! Коллеги! Сплавщики! Шамиль, смотри! Байдарщики тоже. Вон тоже сплавщики. Можно заказать и тоже погонять, он 1000 рублей стоит. ВДВ. Сегодня же день ВДВ. Сегодня, наверное, ВДВшников пьяных еще видеть будем, блин. На монтировке, короче, держать при себе. Шамиль. Да. Скорее. Нет, подожди, не снимай. Сейчас я это... Скажу речь. Речку покажи, потом меня покажи, а я буду... Музыку сначала речку. Индийскую еще. Все, тогда снимаем. Ага, все снимаешь? Угу. Вот это хотела и перекидной мост найти. Диги-диги. Че, пробежимся? Так снимай его, пока бежит. Ох. Ничего, он вас качал. Сейчас обрушим мост. Надо тираннозавр бежит. Сейчас лопнет крот, блин. Хватит бегать. Вы сможете доплыть-то, блин? Хватит бегать. Красивые? Ты снизу снимай, поддержи. Ряженых поснимаем. Девочки, девочки. О, нифига себе. Ну вы слезли так. Вперед проедем, да и все. Там вперед можно. Охренеть. Ладно, резонатор не оторвал, новый. Остатки дома, деревня Пеньки, видимо. О. Архитектура. Смотри, какой фундамент интересный. На камнях. Все, вход закрыт. Кстати, растут. Смотрите, можно за яблоками сходить. Да, мелкие какие-то они. Они сейчас наоборот поспели. Ничего, они на экосборе только заработают, блядь, пару миллионов. А че они так дорого, блядь, 500 рублей, да, по идее? 500 рублей так много берут. Вот ссылку вот тут вот фоткаться можно.
Мы пока в обход идем. Петькиная банька. У меня жизнь ссор. Все. Самый маленький, а большой кукурузиный. Ты, Лера, сзади толкай ее. Давай, давай. Поймаешь? Тяжело бегемота тащить в гору. Не из болота. Шикарно. Смотри, там можно там купаться, как спуститься. Это с какой стороны получается? Сейчас туда пойдем, там всякие арт-объекты красивые, интересные. Инсталляции, как они говорят. И еще 2 года сегодня. Как она называется, еще 2 горы? Кленовая. Нет, не Кленова, там И мы что-то там мыщели. Мыщелка, да. Это мыщелка. Вот это называется? Да. А вон там лубач. Дальше. Стекло попало. Эх, не дал сейчас снять. Это очень редко бабочка. Да, тут искусство всякое пошло. Вот самое главное у них тут статуя. Как она стоит-то тут, не упавшая. А тут новая, видишь, она делает. Зря они сюда ее поставили. Я думаю, 21 год. это очень популярное место для склонения. Красивая женщина. Так, а куда ты мусор ставишь? Смотрим виды. Сюда надо было с Салават-2М нам ехать. Тут столько женщин. Знойных. Вон там одна уже лежит. Да, одна уже лежит уже. Так мы не сможем с ними знакомиться тут. Я думаю, эта статуя тут долго не потянет. Всякие школьники ее. Туда хочу вниз. Теперь. Каждому дальше. 25 рублей это получается годовая месячная зарплата. Че, Шамиль, фалос напоминает? Фалос напоминает. Есть же культ поклонения фалосу. Ну да, кстати, в Японии. Да, на востоке. Вот этого мужика посмотрите. Вон, видишь, кепки? Ну.
Он как инсталляция, как артобег находит тоже. Живая, да? Ну, я думаю, вот эта статуя долго тут не потянет. А? Вон та статуя. Почему 21 года написано? Стоит. Это дрон. Смотрите, это дрон. Ты ударился? Блять, вот. Сильно? Там Дима тебя ударил. Да, ты говоришь какую-то ерунду. Начал. Все. Андрей Вертипрахов. Ничего себе, у него фамилия даже Вертипрахов. Прах. Че? Вертипрахов. Ну, кто вот это создал, вот этот автор? Вот эту инсталляцию. Не понимаю, что он наделал. Зачем мы 500 раз заплатили? Что, пойдем на пляж сейчас купаться, наверное, не спаем. Пляж тут? Вон же там внизу, не видишь, что ли? Где твои крылья? Давай, Нравились мне. бубенчиками. Извини. С той стороны только. Там бубенчики. Я теперь ангел. Их надо выкинуть. Сейчас. Плохо обработано, порезаться можно, если задеть. Силовато уже стукнул, Не там понимаю, один что ничего артобег. искусства. На точке поставлены. Это искусство. Да, это же искусство, тут уже нет такого, что для это чего-то там. Она не выполняет только роль как искусство, и все, любоваться им. Ну да. Выводы какие-то делать. Какой-то Может, у тебя какие-то болгарский осознания придут в голову. Я бы какой-нибудь этот закопал бы лазером. Ну или хотя бы края обработал, чтобы люди не резали. Не порезали. Это просто молодой художник был. Это он хотел изобразить. Давай, говори. Спасаем от дракона. Давай. Да, рыцарь спасает принцессу дракона. Вот дракон. Мы тебя победили. Мы тебя победили, я встану. Все, можешь радоваться, тебя дракон не съел. Все. Да, можно отпраздновать. Подавился. Подавился дракон. Такие старые, наверное, жевать меня тяжело. Жестко дымишь уже. Да, ужас. Жилы одни. Всё, на голодный все съест. А что вон там вот? Что там? Или просто там лагерь? Вот Там лагерь. Приехали. Я только с таким. Да. надо было что-то... Так, сейчас надо ритм поймать. Все, платите по 500 рублей. Концерт открыт. У меня не хватает ритма, я что-то это... Сынок, у тебя вообще творческая личность. Что такое не умеет? На барабанах играет даже, на бочках. Вот установили, чувствую, ритм получится. Светка. Тут ночью будет классно, наверное. А здесь концерт будет? С той стороны надо будет сидеть, смотреть. Ну. Ладно, пойдемте обратно. Так давай здесь посидим прямо на скамейках. Отдохнем. Мама у вас отдохнет. Попоем на сцене. Когда здесь посиди. Здесь, вон, скамейка есть. Здесь. Тяни. А вот же концерт будет где. Тебе сейчас это, у нас пенка есть. Вон, садись где-нибудь там в лесу, падай и смотри концерт. Или попила бы, чай попила бы. Вон тут, наверное, столы будут. Ну, что-то рано, оказывается, приехали. Мясо можно купить. Место религиозное, вход в храм. А? Надо заходить, тут не обойти. Все в трещинах уже.
Это, по-моему, масонский символ, вот этот крест. Надо Салават спросить. Тут он весь трещин. Там он на входе. Тут тоже классно. Там у нас еще фрески есть. Фрески. А в рабочую можно посюда попасть, да? Это какого? А? Какой год это? Там нынче 220 лет. Он был освящен в 1805 году. Это третий храм на этом месте. Первые два храма были деревянные, они сгорели. И вот был построен. Прихожане, селяне написали прошение, чтобы им позволили построить здесь каменную церковь. Обязались платить, по 10 копеек платили. Ничего себе. И храм Скинулись, да? построили. В храме есть 3 престола. Центральный престол — это покрова Пресвятой Богородицы. Слева престол должен быть бы. Это Илья Пророк, сегодня у нас престольный праздник. И справа Николай Чудотворец. Нет, престол Николая Чудотворца рабочий. Можете вы прийти и там вот посмотреть. Я уже закрою здесь дверь. Там у нас еще где-то товарищ. А, он сзади. Библиотека даже есть. Туда зайдите, там старинные иконы у нас, если что, зашли. Вверх можно еще. Ничего, тут потолок высокий тоже. Везде. Иконы очень дорогие, вот эти вот, все старинные. Вот эти вот старинные, да, иконы, получается. Самые старинные, вот эти вот, наверное, полотна. Смотри, вот, из досок сделана буквально икона. Чуть она, конечно, не по православному сделана икона. Вот это и вот эта икона отличаются. Какая-то это не православная. Да, я делаю. Все, пойдемте. Это не закрывается уже, наверное. Он же, спроси про свечки. Не надо им? Свечки. Сейчас спрошу. Свечки, скажи, изготавливаю. Приехали на пляж местный, Усть-Кишерский. Вот столько народу. О. Ребята, поднимаемся на гору Колымагина. Посмотрите на эти юные лица, светящиеся глаза, не затуманенные. Потом будем умирающие. Да, посмотрим, как они поднимутся. Они хотят покорять эту вершину, особенно Шамиль. Давно была мечта у него. Гора Колымагина или Колымага в простонародье. Все, пошли. Я сзади замыкающий, вдруг кто-то будет падать. Буду помогать, чтобы не скатился дальше. Шамиль в тапочках. Ну ничего, эти, как его, душманы в Афганистане тоже в тапочках бегают. По километровым. Салават у нас этот, провожатый.
Шамиль у нас уже кается, что полез. Но мы не даем дороги ему назад. Никому и назад. Все вперед только. Отрабатываем по... Съедем неподъемно будет. А? Смотрите, неподъемно будет. Да подъем, поднимешься. Давай, вырабатывай выносливость. Сможешь больше качели сварить потом. Я хоть перечисленно готов варить, если бы заказывали. Ну прямо вряд ли, я думаю, уже. Ну прямо? Основной холм-то с правой стороны. Ну ладно, идем. Мы вон на полкилометровых поднимались. Ветлан. Ну не такая жара, конечно, была. Прохладно было. Хорошо, что маму не взяли. И даже нам тяжело истощиться. Ну давайте отдохнем чуть. Тени. Ой, что ты деловой, бля? Все, ныл. Зачем полез? Все. Конечно, залезем. Да. Когда на гору преодолеваешь, легче будет в жизни любые сложности преодолевать. Ой. Ну. Блядь, пиздец нахуй. Ты на мост обходишь? Вот же по траве можете идти. Мост обходишь? Нету никакого обхода. Двигаемся, лезем. Если упадете, придется мне пленку придется удалять. Кажется, я, блядь, подтолкнул их к самоубийственному шагу. Смотрите, какая уже высота. Шамиль, брось левую. Шамиль красавчик. Курит, пьет, блядь. Дыхалка получше ему, чем у нас. Куда мы полезли? Гора Коломагина. А знаешь, как там классно все говорят? Сейчас залезем. А мы еще... А чё рукой ей не даешь? Или пусть учится преодолевать? А можно было, кстати, вот с левой стороны, да, там тропинка тоже есть. Ладно, быстрее поднимемся. Ну, если, короче, подскользнешься тут в сырую погоду. Ну, а так, видишь, Я помню, мы с тобой, Салават. Радуйтесь, давай, прыгайте! Ура! сейчас ладно, подождем, отпразднуем. Давай. Прыгайте. Раз, два, три. Ура! Ну, Салават, что ты? Где твоя радость? Мы так преодолевали, блин. Поднимались на эту. Вот такая панорама. Сейчас фоткаться будем тут еще. Обалденно вообще. Гора. Опять забыл. Коломагина или Коломага. Вон там пляж, где мы сейчас купались. Красотень. Пик взят. Метров 200, наверное, высотой. А? Гречку у тебя, скорее всего, на зубах тоже. Гречка на зубах. Ты нашел, о чем Все рассказывать? убрал? Да, все У убрал. вас немного вроде. Деньги перечисления. Завтра еще поезжать, козырек это делать. Я, скорее всего, приеду туда, замер сделаю. Дома качели уже сварю. Ну, не качели, а козырек. Приеду туда чисто. Шамиль все о своих делах. Тут надо о вечном думать. Шамиль решил у нас скатиться вниз, испытать. Мировой рекорд показать. С высоты 200 метров покатиться прямо. Не знаю, ты решаешься или все-таки пока думаешь, что?
передумал. Передумал? А, у тебя то, что гречка застряла, она, думаешь, помешает? Да нет, там от колбасы кожурка, походу. Получше будет. Ладно. Че, пойдем вниз тихонько, здесь попробуем. Яблони тут нашел. В интернете. Не надо. Что, из камня вырезать? Всем ансамбль «Веселые горы». Ну, у нас что-то такое Грибочки. концертом и Это что за янтарь? Нет, нефрит какой-нибудь, наверное. А вон тут можно поделать шикарно. Вот, мы для вас приготовили это получается средний Урал и белый Теперь пора, да, все вкусное, ой, много где в окна лугов у двора. Давай, я в крайнем. Салон. Костя, ты куда пошел? Ты стоишь на месте. Может, Андрей поставить? Андрей, будете в хороводе участвовать? Я репортер. А вы На, что, снимай нас тогда. стой, не шевелись. Куда вставать мне? О, давай, Андрей, без вас вообще никак. Ну, слушайте, вообще, я говорю, либо 3, либо 5. Просто стоять, там вообще ничего не надо делать. Пока, давайте крутите. Ладно. Все, не ходите, никуда, мужчины, просто на месте. Пелагея! Иди сюда. Молодец. Ты пока, Салават, знакомься, что ты там стоишь. Давай, Кость, встань. Костя, Уважаемые гости фестиваля, на нашей поляне произошла пропажа, потеряли ключи от автомобиля. Может быть, вы находили, или кто-то видел, или подобрали и куда-то положили. Огромная просьба, если вдруг вы нашли ключ от автомобиля, принести его к звукооператору. Салават, там зря стоишь. Сейчас они...
Все, остановись. Галочки. Сейчас сядет от меня. Дорогие друзья, всем привет! А билеты там отдельно приобретаются. А мы уже купили почти. Да? Да. Мы в ПФБ, нам без очереди. Мы оперативно. О, чуть не сожгли, вот чуть-чуть не сожгли. Да. Еще чуть-чуть пламя. Что там было. улетает, короче, из нас, по-моему. Пиздец. Тихо. Сожгли. Тихо, не матерись. Не матерись. Они же опытные, наверное, уже. Что такое, можно сжечь, что ли? Да, Было что такое в роликах в Ютубе? конечно. Знакомься, красный. Эффектная какая. Ух ты. Это съедобная, да, у вас девушка? А, нет, я думал, это съедобная. А, я хотел попробовать. Ух, красота-то какая. Это они еще гигантские, еще больше, наверное, бывает. Это, наверное, не такой большой. Она, говорит, в Кунгуре постоянно у них это летает от этих. Приезжайте, говорит, полетать. Нового цвета мы летим. Все? Куда-то летим, да? Летим. Блин, забыл эту песню. Жаль. Сердечко, да. Летело сердечко. Все, хватит. Все, хватит. Нет. Нет, все скайпом. Я вообще ответил. Да, да, я тут. Мне вот эти Они все мои друзья. мне подходят, сейчас здороваются, знакомятся. Чё, а чё у вас там? Пока нет.
Смотрите, сколько фотографов нас с вами отправляют. Это звезды, да, какие? Да-да, мы звезды. Понятно. Я поругалась с бабушкой в магазине, и у меня 9,5 миллионов просмотров. Отлично. Давайте сверху на них плюнем, я всегда мечтал. Ирина, меня. Блин, там шар мешает. Вы танцуете, вы слышите ритмы, звуки? Это же все прям звук. Сейчас свет вверх, это идет красиво. Вот сейчас пора.